Всем привет! Сегодня готовлю простой и вкусный салат на скорую руку. Крабовые палочки разбираю на волокна, перец нарезаю тонкой соломкой. Из помидора вынимаю мякоть и также нарезаю соломкой. Нарезанный лук мариную лимоном. Натираю на крупной терке сыр. Для заправки смешиваю майонез, соевый соус и чеснок. В большой миске собираю салат. Перекладываю на сервировочное блюдо, украшаю помидорками черри и каперсами. Таким салатом можно украсить любой праздничный стол. Приятного аппетита!